Украинские беженцы в Европе не дают покоя пропагандистам в Беларуси. Все же супер логично, да? Нравы украинских беженцев в Германии потрясают даже опытных немецких полицейских. Сослался пропагандист на статью немецкого издания Bild. Мы нашли материал и проверили, правду ли нам рассказывают на канале Беларусь-1. Подробности в новом выпуске «Эта пропаганда сломалась». Поддержать нашу работу вы можете лайком, комментарием и подпиской. Меня зовут Лера Уласик. Поехали! Авторы статьи уточняют, что только в общежитиях Ганновера проживает более 6 тысяч беженцев. Все так. В общежитиях Ганновера проживают около 6200 беженцев. Не беженцев из Украины, а просто беженцев. С января по март полиции пришлось выехать на 230 обращений. Вызовов действительно было 230. Большинство из них – нарушение порядка, оскорбления, угрозы, нанесение телесных повреждений, наркотики, воровство. А тут уже начинаются манипуляции. Полицейский в комментарии Билду подчеркнул, что не все выезды имели криминальную подоплеку. И самое главное, в статье нет ни слова о том, что все эти нарушения – дело рук беженцев именно из Украины. Речь в материале, среди прочего, идет о большом выставочном центре, который до марта принимал в свои павильоны беженцев. Первоначально там размещались в основном женщины и дети из Украины, однако вскоре в павильоны стали селить мужчин без семей, прибывших из Афганистана, Сирии и Грузии. До этого абзаца пропагандисты, видимо, не дочитали. А еще предпочли не заметить эту важную информацию. В первом полугодии в Нижней Саксонии было подано около 16 800 заявлений о предоставлении убежища. Беженцы прибывают в основном из Сирии, Турции, Афганистана, Колумбии и Ирака, сообщили в МВД Германии. То есть громкие заголовки в стиле Нравы украинских беженцев в Германии потрясают даже опытных немецких полицейских. Это ложь и манипуляция. Ну и напоследок, вы наверняка обратили внимание на видео, которое пропагандисты выдали за общежитие украинцев в Германии. Беспорядок, грязь, множество пустых стеклянных бутылок. Никаких подписей на этом видео нет. Мы нашли ролик на просторах интернета. Он был загружен еще в прошлом году, и в описании к нему нет ни слова о беженцах, украинцах или украинских беженцах. Ни источника видео тебе, ни даты съемки. Снова пропагандисты обманули доверчивых зрителей. Что по итогу? Никаких жалоб на поведение украинцев в Германии в материале Bild, на который активно ссылался Владислав Бондарь, не было. Да и кадры якобы украинской комнаты в общежитии для беженцев – это рандомное видео грязной квартиры из ТикТока. Спасибо, что досмотрели до конца. Ставьте этому видео лайк и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски.